поездка в Арману. В этой поездке вам смотреть нечего. В этой поездке вас ждет пещера, открытая недавно. Лодка завезет вас недалеко, и вы увидите мост внутри пещеры. Судя по метке 1963 года, в 1963 году она была под водой. Это говорит о сильном изменении климата за эти годы. Количество дождей снизилось, и вода подземная не пополняется. Скоро Турция превратится в пустыню. Вас ждет также монастырский каньон. Там раньше прятались первые христиане, которые строили монастыри и вели хозяйство. Теперь река ушла, и дождей уже не было 5 месяцев. Это говорит о том, что надвигается Сахара и тропический сухой климат.